В связи со сложившимися обстоятельствами, мне... Нужно вернуться обратно в камеру. Сделаю вид, что ничего не произошло. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл ящик? Какого черта ты лаешь? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Дерьмо. А какого черта ты лаешь? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Ага! Какого черта? Отличное место, чтобы спрятаться. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты как? Решил поиграть в прятки? Давай. Живо открывай дверь. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Бежим скорее! Уже. Попался! А ну живо открывай дверь.